Сегодня к нам принесли еще один вот такой заказ. Покупали у нас системный блок. Вот, спустя год, пару дней назад, выскочила вот такая проблема, что процессор грузится постоянно. Сейчас 78, 76, 77. Обычно он в сотку грузится и нестабильная работа идет. Сейчас будем пробовать восстанавливать чистую систему и посмотрим на результат. Итак, друзья, ремонт удался. После установки системы на новую центральный процессор не грузится. Ну, либо грузится немножко, от 1 до 3%, это предел допустимого. Поэтому можете обращаться к нам, поможем вам с любой проблемой, что связанное с компьютерами.